В японском языке нет отдельных согласных, кроме носового звука «н». Чаще всего японцы заменяют согласные на слоги, которые оканчиваются на «у». Например, букву «к» они заменяют на слог «ку», букву «с» на слог «су» и так далее. Также в японском языке «л» и «р» это один и тот же звук. Давайте послушаем, как будут звучать популярные русские имена на японском языке. Риса, Андрей, Юрий, Виталий, Александр, Наталья, Маша, Настя, Костя, Ольга, Олег, Игорь, Катюша. Любое иностранное имя можно записать несколькими вариантами и даже канджи. Я преподаю японский онлайн, вся информация в профиле.